В холодном петербургском вечере, когда ветер с Невы пронизывал до костей, Алексей стоял у окна своей скромной квартиры, глядя на жену. Ирина сидела в старом кресле, ее руки, покрытые шрамами от той страшной аварии 10 лет назад, дрожали, пока она пыталась заштопать его рубашку. Ее лицо, когда-то красивое, теперь несло следы боли и усталости, глубокие морщины от бессонных ночей, когда она ухаживала за ним после его собственной болезни. «Ты должен пойти, Леша», – прошептала она тихо, не поднимая глаз, – «это важный вечер для твоей карьеры». Но в груди Алексея разгорался стыд, жгучий и невыносимый, как открытая рана. Он, успешный менеджер в крупной компании, стыдился своей жены, простой женщины из провинции, которая пожертвовала всем ради него. Как он мог привести ее на этот роскошный корпоративный бал, где все будут в смокингах и вечерних платьях, а она – в своем выцветшем наряде? Слезы навернулись на глаза Алексея, и он отвернулся, чтобы она не увидела. В тот момент он почувствовал себя предателем, но решение уже созрело, он возьмет с собой секретаршу, Марину, молодую, элегантную, идеальную для такого общества. Это разрывало его сердце, но он убедил себя, что так лучше для всех. Алексей Иванович Петров был человеком, которого все уважали в офисе. В свои 45 лет он поднялся от простого клерка до директора отдела в престижной IT-компании «Техногигант». Его жизнь казалась идеальной: стабильная работа, солидный доход, квартира в центре Петербурга. Но за этой фасадом скрывалась история, полная жертв и тихой боли. Ирина, его жена, была с ним с юности. Они познакомились в маленьком городке на Урале, где она работала учительницей, а он – студентом, мечтающим о большом городе. Она поддерживала его, когда он уехал в Петербург, посылала деньги из своей скромной зарплаты, чтобы он мог учиться. А потом случилась авария, Ирина попала под машину, спасая ребенка на пешеходном переходе. Ее ноги так и не полностью восстановились, она хромала, а шрамы на руках и лице напоминали о том дне. Алексей женился на ней сразу после этого, из чувства долга и любви, но со временем общество начало давить. Коллеги шутили: «Алексей, где твоя вторая половинка? Мы ее никогда не видим». Он улыбался, но внутри корчился от стыда. Не за нее, за себя, за свою слабость. В тот вечер, когда приглашение на ежегодный бал компании пришло, Алексей не выдержал. Бал был не просто вечеринкой, там собирались топ-менеджеры, инвесторы, даже политики. Это был шанс на повышение, на новые контракты. «Если я приведу Ирину, все будут шептаться», — думал он, — «она не вписывается в этот мир блеска и фальши». Марина, его секретарша, была полной противоположностью, 28 лет, с идеальной фигурой, дипломом престижного вуза и манерами, которые завораживали. Она часто флиртовала с ним, но он всегда держал дистанцию. «Марина, ты не могла бы составить мне компанию на балу?» – спросил он на следующий день в офисе, стараясь звучать casually: «Моя жена нездорова». Она улыбнулась: «Конечно, Алексей Иванович. С удовольствием». Подготовка к балу была лихорадочной. Алексей купил новый смокинг, а Марине – элегантное платье на корпоративный счет, чтобы все выглядело прилично. Ирина узнала об этом случайно, увидев чек. «Ты берешь ее?» – спросила она тихо, без упрека, но с такой болью в глазах, что Алексею захотелось провалиться сквозь землю. «Я понимаю, Леша. Ты стыдишься меня». Он пытался возразить, но слова застряли в горле. «Это для нас, для нашей семьи», – солгал он, – «чтобы я получил повышение, и мы могли жить лучше». Ирина кивнула, но в ее взгляде была пустота, которая преследовала его всю дорогу до отеля, где проходил бал. Зал Гранд-отеля сиял огнями хрустальных люстр. Гости в вечерних нарядах сновали между столами с шампанским и канапе. Алексей вошел под руку с Мариной и Хедес. «Тёнд, кто эта красавица?» – шептались коллеги. Марина была в ударе, она смеялась над шутками босса, грациозно танцевала, отвечала на вопросы о компании с блеском. Алексей чувствовал облегчение, никто не спрашивал о жене. Но внутри росло чувство вины, как яд. Он видел, как другие пары обнимались, делились историями о семьях, и думал об Ирине, сидящей дома одна, с чашкой чая и старым телевизором.
Вечер шел своим чередом, речи, тосты, аукцион в пользу благотворительности. Компания «Техногигант» спонсировала фонд помощи инвалидам, ирония судьбы не ускользнула от Алексея. Главный приз аукциона был роскошный – поездка в Европу на двоих, с посещением лучших клиник реабилитации. «Это для тех, кто нуждается в поддержке», – объявил ведущий, начальная ставка – 10 тысяч рублей. Зал зааплодировал. Алексей сидел, потягивая вино, когда Марина шепнула «давай поучаствуем». Это будет весело. Но он молчал, мысли унеслись к Ирине. Неожиданный поворот случился, когда ведущий объявил номинацию «Сотрудник года». К удивлению Алексея, его имя прозвучало. Алексей Петров, за выдающийся вклад в развитие компании. Зал взорвался аплодисментами. Он поднялся на сцену, сердце колотилось. В руках у него был микрофон, а перед глазами – лица коллег, инвесторов, Марины, сияющей в первом ряду. «Спасибо всем», – начал он стандартно, – это заслуга команды. Но слова замерли. Вспомнилась Ирина, ее шрамы, ее жертвы. Стыд накрыл волной, но на этот раз, не за нее, а за себя. «Подождите», – сказал он вдруг, голос дрогнул, – «я должен сказать правду. Сегодня я пришел не с женой. Я стыдился ее. Моя Ирина не модель, не бизнес-леди. Она простая женщина, которая спасла ребенка ценой своего здоровья. Она поддерживала меня все эти годы, пока я строил карьеру. А я предал ее, приведя сюда секретаршу, чтобы выглядеть достойно». Зал затих. Шепотки смолкли. Марина побледнела, коллеги переглядывались. Алексей продолжал, слезы текли по щекам, «Я не достоин этой награды. Но я могу исправить ошибку. Я ставлю на аукцион свою премию, 100 тысяч рублей, и добавляю еще столько же из своих сбережений. Все это пойдет в фонд, и я хочу, чтобы первый грант получила моя жена. Ирина, если ты слышишь меня, прости». Он достал телефон, набрал номер и включил громкую связь. «Ира», — сказал он дрожащим голосом, — «приезжай. Я жду тебя здесь». Минуты тянулись в тишине. Гости сидели, затаив дыхание. Марина тихо встала и ушла, но никто не заметил, все смотрели на дверь. Наконец, она открылась. Ирина вошла, хромая, в простом платье, которое она сшила сама. Ее лицо было бледным, но глаза сияли. Зал встал, аплодируя. Алексей спустился со сцены, обнял ее крепко, шепча «Я люблю тебя такой, какая ты есть. Прости меня». Ирина улыбнулась сквозь слезы. «Я всегда знала, Леша. Ты хороший человек». Кульминация наступила, когда ведущий объявил, ставка Алексея удвоена анонимным донатором. Фонд получает 300 тысяч. Оказалось, босс компании, тронутый историей, добавил свои деньги. Гости подходили, жали руки, некоторые плакали. «Вы настоящий герой», — сказал один инвестор. Но Алексей знал, героиня — Ирина. Она самоотверженно любила, не требуя ничего взамен. После бала они вернулись домой вдвоем. Марина подала заявление об уходе на следующий день, но без обид, она поняла урок. Алексей получил повышение, но теперь он брал Ирину везде, на встречи, на ужины. Компания даже организовала для нее курс реабилитации в Европе. Их история разлетелась по соцсетям, вдохновляя тысячи. Люди писали, это о настоящей любви, о человечности. Алексей больше не стыдился, он гордился. В тихие вечера, сидя у окна, он держал руку Ирины и думал, стыд – это слабость, а доброта – сила, которая меняет мир. Но это был не конец. Через год Ирина основала свой фонд помощи жертвам аварий. Алексей стал волонтером, жертвуя время и деньги. Их жизнь расцвела, дети, которых они не имели раньше, теперь казались возможными, они усыновили мальчика, спасенного Ириной когда-то. В Петербурге, где ветер с Невы все так же пронизывал, но теперь нес тепло, Алексей понял, настоящая человечность, в самоотверженности, в умении признать ошибку и исправить ее. И каждый раз, глядя на жену, он шептал «Спасибо, что ты есть». Их история стала легендой, напоминая всем, за фасадом стыда всегда таится возможность чуда.